Всіх Приветствую Не знаю як вам це відюха залетить, не залетить, Решив перекусити і показати вам що тут я перекус Енергетик для нормальної пробіжки. І два таких штуки. Хто їх знає що це за така штука, пишіть в коментарях. Ну все стоїть по 25 гривень. День не заканчиваються, ще я вам ось такі приколюги засніму, покажу як я їх їм. О! Mm. Трава! Mm. Ну прикольно! Смотри-смотри-смотри! Вкус! Вкус-перекус! Расскажите, кто знает, в Києве есть хорошее место, куда можно сходить, подивиться. Ну, іменно за, за адресою, чтобы адресу було можно написать в комментариях. Ой, прочитать и отправиться в подник. Могу даже вам что-то заснять. был в Киеве, знаешь, что... так что, если будут залетать вам эти ролики, как я гимн, то вообще будет классно. Будем, блин, снимать И показывать, что с стоит. Конечно, денег можно на цены хватить, но что то придумаем. Такая штука в супермаркете. Ну я там, что-то за супермаркет. Сить почей, там. 25 гривен. то 25, если с мясом, там, печенка, чешешь, то 39 до 40, там. Ящик поехал, туда хавать заказал. 8 рублей я не знаю, я говорю, что снимать. Сейчас зим другий и уже буду выключать шовы. Не будете ж дивиться буду сидеть екать. Не ехать, а пусто другий. Бачите, сзади днекво. Блин, других страшновато такого. Затишье, блядь. То есть, этой гады что-то, задумали, блядь. Пишите в комментариях, где, что можно, куда сходить в будущие пару дней, дупла. Ну, не знаю, было видео, такие были, там, детальцы, что-то постоянно жрут, жрут. Я думаю, я засниму, попробую. Головик, стол целый, там, там, я не знаю, такие маленькие, а как. я не знаю. байкер поехал. Ох, ты на музыке тут гоняют. Ну и на машинах тоже. На Рыбаки сидят, ловлят тут вот такого. По крайней мере, применил не к из такого до Бездомных. Куча вообще. Такой перекус. Все, поднял вам на хорошее проведение времени. Ставьте лайки, пишите комментарии.